Всем привет, доброе утро. Погода у нас как всегда. Ну, не видно даже, да? Ну-ка. Нет, не видно, не видно. Ну, короче, серость. Никогда ни солнца нету, ничего, поэтому мы уже привыкли. Но выходить на улицу нужно с беременной женщиной, тем более. В общем, собираюсь, едем. Ну что, я почти собралась. Там наш животик. Привет, зайчик мой. Солнышко мое, привет. Такой же нормальный. Вот так с липучком встать. Видно уже. Уже хорошо видно. Собрались мы, в общем, пойти еще в один роддом. Посмотреть, что они нам расскажут. И они, кстати, даже подтверждали запись. Типа, вы придете? Конечно, придем. Нам же интересно, что вы там расскажете. Но он один тоже из самых старых. И один из самых таких, ну, типа, красивых, эффектных тоже. Вот посмотрим, что они там нам песню какую запоют. Потому что все так зовут, приходите, сделайте правильный выбор, приходите к нам, только к нам, и никому больше. Ну, посмотрим, что вы там предлагаете. Что там спонсоры скажут, тоже интересно. Мне интересно, вот какой у меня животик. Блин, забавно так. Все, пошла я одеваться. Люблю такую погоду. Вроде как бы и дождик, но ветра особого нет. И тепло. Короче, хорошая погода. Я тут еще в таком местечке хорошем иду. Обожаю Чернышевскую. Сейчас покажу вам. Плюс-минус там 2 недели. Но я думаю, здесь не страшно. Ой, здесь будет Ляля. Как тут здорово. Так, можно прилить. Есть программа базовая, которая, к сожалению, Такие штучки все. Ложечки. Прелести. У нас тут фуршет. Вот эта надпись мне хотелось заснять. Такой важный момент счастья. Так, ну что, дорогие мои, вернулась я со своей, я не знаю, я уже такой себе ревизора чувствую. Уже в нескольких роддомах побыла, мнение свое сказала. Что-то там похвалила где-то наоборот. Роддомам уже придется, наверное, мне скоро за рекламу платить. И за критику в том числе, между прочим. Чтобы улучшаться, не забывать. Так вот, вернулась я вот с таким пакетиком. Это чуточку позже расскажу. Главное, я хочу рассказать свое мнение по поводу этого роддома. Роддом частный. Соответственно, платное там все по полису ОМС там невозможно будет обслуживаться. Только без полиса ОМС за деньги.
Что могу сказать? Вся поверхностная мишура, вся красота, я думаю, видео вы посмотрели, очень красиво. Допустим, чтобы была красивая выписка, да, заснять, зафотографировать. Собственно, есть где, есть на фоне чего. Все красиво, эффектно. Тут, да, тут слова не скажи. Специалисты есть с хорошим стажем, есть о чем поговорить. Но я, конечно же, всегда найду, во-первых, минус. Всегда найду критику, действительно критику, потому что я считаю, что нужно говорить об этом, чтобы, ну, может быть, кому-то, кстати, будет полезно мое видео. Я считаю, что нужно об этом говорить, ну, может быть, они меня посмотрят и улучшатся, потому что я считаю, так как это платный роддом, и это частный, и, соответственно, им нужно продать ту услугу, которую они предлагают. А услуга там, по сути, одна, ну, с разными ступенями. Родить ребенка. Есть разные тарифы. Мне вот выдали бумажечку такую интересную с тарифами. Их у них здесь 5. Есть как начиная от эконома, заканчивая VIP. Ну и, соответственно, что в него входит. А теперь подойдем к минусам. Почему я хочу об этом сказать? Потому что лично меня скорее раздражает и скорее пугает, скорее наталкивает на то, чтобы я сбежала с этого заведения дальше, чем глаза мои видят, глядят, я не знаю, волосы назад и бежать, и бежать. В подобных случаях я уже была, когда выбирала себе клинику, косметическую клинику, да, чтобы в порядок, там, не знаю, элементарно, там, допустим, сделать чистку лица, не хочешь идти к кому попало. Вот по отзывам начинаешь смотреть, где-то рекламка в интернете начинает появляться и так далее. Пришла последний раз я в одну такую интересную клинику, и так как мне вот так вот топорно, жестко, непонятно как, агрессивно начали навязывать какие-то услуги, бежала я, ребята, там вообще, мне не надо было никакую чистку, вообще ничего. Лишь бы только убежать, и меня спросили, а куда вы? Я говорю, да куда подальше, лишь бы только не у вас вообще, ничего мне не надо. Соответственно, здесь суть схожа, к сожалению. Я все-таки вот всем, кто работает в продажах, кто на этом всем только и работает, да, так как частные роддома или какие-то дополнительные услуги или что-то еще. Я вас очень, ребята, прошу, вот серьезно умоляю, купите нормальную программу обучения менеджеров по продажам и наймите отдельных людей, которые только этим занимаются. Вот серьезно, только этим занимаются. Менеджер должен продавать. Я считаю так. Каждый должен заниматься своим делом. Повар готовить, акушер там, да, или кто там он, принимать детей, а менеджер продавать. Вот это мое конкретное мнение. Имеет место быть. Потому что не может человек, который принимает детей, делать идеально свою работу. Принимать детей, да, там, вести беременную женщину до родов и так далее, там, как у них правильно называется. И не может этот же человек продавать услугу грамотно. Он никогда не сможет делать, потому что он своим делом занимается. И каждый должен заниматься своим делом. Не может сидеть врач-акушер, не может сидеть заведующий там отделением, да, и продавать мне услугу платных родов. Но не может. Они не умеют этого делать. И вообще все, кто работает с продажами, вы вон в Сбербанк обратитесь, я вот всех гоню просто туда, потому что у самой имеется такой опыт. Вот не умеете продавать, идите купите у них программу. Как они правильно продают, какой у них подход. Такого подхода я еще нигде не видела, потому что там красиво, чинно, благородно, хорошо, интересно рассказывают и имеют подход к людям, к разным людям, разговаривают на языке клиента и так далее. Понимаете, о чем я говорю? Это я сейчас не говорю про тот уровень, когда вы карточки ходите получать с талончиками. Я не про этих сейчас, не про этот уровень говорю. Это оговорочка по Фрейду, так сказать. Это я имею в виду там Премьер, VIP, там, Сбер Первый и так далее. Где с людьми работают уже специалисты, а не те, которые карты вам выдают. То есть не путайте, пожалуйста, эти два понятия, да? Поэтому, когда тебе специалист, который имеет стаж, видно, да, что человек взрослый, имеет стаж
принятия родов, так скажем, он никогда не сможет уметь тебе тут же продать услугу. Так топорно и неинтересно, и сидишь, такая неловкость вообще. Это просто шок. Для меня это шок. И так в наглую, как куда-то там ведут. Даже расположить к себе не успевают и не могут, действительно. Вот как в моем видео, да, можете промотать немножко вперед. Там показан фуршет, нас повели на фуршет. Вот там мандаринки лежат, значит, там, что я успела увидеть? Сок дешманский, который я начала пить, и мне чуть не стошнило. Думаю, господи, ну можно было хотя бы сок приличный поставить, потому что его невозможно, это химия галимая вообще, невозможно это пить. Водичку я взяла там, и вот в такой вот маленькой рюмочке половиночка йогурта. И я пока сижу, пытаюсь вот этот йогурт поесть, вообще покушать вообще хоть как-то, а человек мне в этот момент начинает вот рассказывать про программу. Здесь вот целая куча бумаг, вот так вот пачками их, лощеные, красивые бумаги. Вот начинает говорить, я вообще нифига не понимаю, что мне тут дают, а что за бумажки. Я объясняю, что как продажник, объясняю, говорю, вы объясните, какие у вас есть программы, раз уж вы сейчас говорите, но желательно дать мне информацию, чтобы я почитала дома, потому что просто пойти и выкинуть минимум 150 тысяч рублей, ну, как бы это не для нормального, ну, для нормального человека это тоже нужно как бы настроиться, да. Я хочу знать, прежде всего, за что я плачу. Вот за что та или иная услуга, да, я хочу видеть вот так, вот это. То есть понять, мне этого нормально объяснить не дают, я просто вот так вот сижу, листаю, и мне девушка говорит, я вот вижу, вам вот это понравилось. Да? А я не вижу. Мне не надо. Я хочу почитать спокойно дома в тишине. И вообще я беременная, я устала. Понимаете суть в чем? Что я хочу донести? Я говорю, и я ем в это время вот эту маленькую рюмочку вот эту. Я ничем даже назвать не хочу, просто это реально вот, чтобы вам было понятно, вот такая малюсенькая рюмочка, половинка заполнена. Я ее просто отставила, потому что у меня руки заняты были этими бумажками. И мне девушка говорит, а вы все уже доели, да, можно убирать. Продажники. Просто вот я вот это хочу сделать. Господь, Господь, Иисус Христос. Вы что, вы нормальные вообще? Я не представляю, вот пришел бы ко мне клиент, принес бы там пачку денег, да, сказал бы, вот, Лар, я не знаю, куда мне вложить, подскажи, что у вас там есть интересного? Я бы принесла кофе, да, ему чай, а потом сказала, ну что, вы доели, допили, да? Ну все, убирать-то можно? Я бы сама в обморок упала, у меня пол-офиса в обмороке бы валялось. И клиент бы сказал, знаешь что, деньги бы забрал, сказал, иди нафиг вообще, не приду я сюда. В смысле, дайте человеку, раз уж вы устроили фуршет, да, дайте вы ему доесть хотя бы это. Я 10 раз буду, вот, мне кажется, вспоминать, как мне не дали полрюмки йогурта доесть спокойно. Я говорю, я хотела бы уже пойти и посидеть, подумать и рассмотреть ваши программы. И повели меня куда-то вообще заключать договор уже к самим врачам, где сидят они, вот эти, кто они там, врачи, акушеры и все, вот эти вот люди. Я даже не поняла, кто они такие. Ну, судя по тому, как часть из них мы уже видели, которые нам что-то рассказывали, мы поняли, что это врачи. И они там вот, меня как раз, я говорю, я не готова сейчас вообще какие-то договоры заключать. Я хочу видеть, прочитать, посидеть, подумать, вообще надо мне это, нет, потому что я по ОМСу пойду рожать. Там вот человек сидит вот такой, что-то там, о чем вы хотели поговорить? Я ни о чем не хотела, я даже спрашивать ничего не хотела. Я уже все спросила, пока нам показывали экскурсию. Все, и мне ничего не надо, я хочу ознакомиться с документами, прийти домой спокойно, с программами, да, которые есть, что туда входит и так далее. И, собственно, понять, решить для себя, хочу, не хочу. Такая вот, не знаю, не люблю я вот, когда агрессивно навязывают какие-то вот услуги, неважно, но перед этим такую вот мишуру показывают. Все, у меня желание сбежать, вот серьезно, у меня желание сбежать. Дорогие, кто там, руководители, да, вот этого прекрасного заведения роддома. Ну, чуть-чуть вообще как-то подумайте, наймите специалистов по продажам, пусть их будет 2 или 3,
не 10 человек. Обучите их правильно, пожалуйста, подходу к людям. И тогда беременяшек у вас, которые захотят обслуживаться в вашем доме, да, в роддоме, поверьте, будет больше. Когда специалист располагает к себе, объясняет, за что человеку нужно оплатить неплохие такие, я вам скажу, деньги, вот тогда уже, пойдет работа, будут продажи. Ведь там на продажу все нацелено. Суть-то одна, рожают-то все плюс-минус одинаково. В общем, это был минус, но мы не будем отчаиваться. Нас же никто не заставляет. Все-таки мне удалось сбежать с этого потрясающего, прекрасного заведения. Ну что, посмотрим, сделаем распаковку. Я просто вот, мне было смешно, я просто когда это все видела. Самые классные спонсоры были в городском перинатальном центре. Все остальные без комментариев. Но спасибо, что было и это. Выпендриваться не будем. Значит, здесь я что нашла? Вот такую красивую коробочку. Что в ней находится? Я просто хочу показать, чтобы вы все понимали суть того, что здесь лежит. Здесь пробники. Здесь просто пробники. Пробник геля увлажняющего, зубной пасты. Окей. И много-много всяких там пробничков. Гели интимные, эмульсия для профилактики образования растяжек. То есть вот там что еще? Гель моющий, это, видимо, для пупсяшечки, да? Нет, не для пупсика. Ну вот просто вот. Пробники, вот. Ложка Бибиколь. Такую ложку можно просто купить смесь, и такая ложка пойдет в подарок. Просто поприличнее ложку никак нельзя было. Вот с этим ценником. Вот с этим. От 150 до 398 600. Это чтобы завлечь нас. Вот такое вот сухое цельное обогащенное козье молоко. Тоже вот пакетик, видимо, попробовать. Ладно, молоко прокатит. И 3 штучки подгузника. Offspring. Еще самое кайфовое, что мне здесь понравилось. Я когда вот такие вижу вот презенты, я вообще думаю, на кого рассчитаны? Либо на дебилов каких-то, которые, я не знаю, там с уровнем интеллекта мозг с горошину и уровень интеллекта таракан. Вообще, вот такой подарочный сертификат. И в 90-х годах вот эта вот реклама-то была какая-то, или еще у нас все-таки 2022 на дворе. Номинал 1000 рублей. Подробности на обороте. Значит, действует он до апреля 2023 года и при сумме счета 3000 рублей. Мои комментарии закончились. Я даже рекламку вот эту не хочу смотреть. Ребята, серьезно, к чему вы вообще? Вы просите столько денег за просто роды, которые в том числе и по ОМС. Хорошо, вы будете улыбаться мне в 4 раза больше, чем обычный врач в обычном роддоме. Но, ребята, вы даже завлечь нас не можете нормально. Не расположить к себе, не сделать так, чтобы у меня было желание заключить договор. Просто какую-то мишуру. И вот зачем тогда вот эти вот презенты непонятные? Вот это зачем? Просто мыло для подмывания малышу нормально, приличное, за 300-500 рублей подарить, и все. Вот на все вот эти вот, что потрачено, одно мыло для малыша для подмывания можно, или что-то адекватное. И тогда будет понятие, что здесь все дорого-богато. Берем. В общем,
Итог всей басни таков. Я считаю, что мне уже надоело просто выбирать. Я уже поняла, какой роддом мне нужен. И если, повторюсь, подружка еще вот пойдет смотреть, я с ней схожу. Только для компании, ни больше, ни меньше. Потому что я вот разочаровываюсь уже во многом. Знаете, бывает, как вот нацелишься на что-то одно, и все. И больше тебе ничего не... И потом ты просто видишь только, не то, нет. На самом деле, правильно, как сказал мой гинеколог, да, что нужно смотреть лучше отзывы по врачам и выбирать себе врача. Пусть там будет один туалет на весь коридор, пусть там будет не самые лучшие условия, но там будет такой качественный, хороший специалист, такой замечательный врач, такая прекрасная бригада. Когда вы родите своего ребенка и будете просто счастливы, и ваше здоровье не испортят, не угробят, да, и за малышом присмотрят, и прекрасно все получится благодаря замечательным людям, которые любят свою работу, которые помогают новым людям появляться на свет, вашим самым золотым, самым дорогим вот, ангелочком появляться на свет. А то, что сверху вся эта мишура, повторюсь, это ничего не значит. Спасибо за просмотр, ребята. Надеюсь, вам было весело. Ставьте лайки, подписывайтесь, жмите на колокольчик. В комментариях не забудьте свое мнение высказать. Ну что ж, пока, до новых встреч!